Здравствуйте. В студии Вестника Кавказа Гия Саралидзе, и, как всегда, мы говорим о главных событиях в мире футбола. У меня была дилемма говорить сегодня о чемпионате Южной Америки, Копа де Америка, футбольный аналог такой, да, чемпионата Европы, например, как у нас в Старом Свете, либо говорить о чемпионате мира до 17 лет, благо она тоже рядом проходила в Мексике, этот чемпионат. И вы знаете, ну, на фоне довольно удручающих, честно говоря, игр вот первых этапов на южноамериканском первенстве, конечно, я все-таки сделал выбор в пользу чемпионата мира среди юношей до 17 лет. Вы знаете, для наших, наверное, футбольных функционеров, тренеров, да и футболистов, а, конечно же, и болельщиков, и специалистов футбольных, мне кажется, очень интересный опыт вот этот, да, посмотреть хотя бы финальный матч между Уругваем и сборной Мексики. Юноши до 17 лет. Честно говоря, я когда садился смотреть финал этого первенства, ну, я ожидал увидеть такой юношеский, очень эмоциональный, да, такой очень, может быть, фееричный, но не настолько техничный и не настолько грамотный футбол. И вы знаете, я был просто поражен. Честно говоря, мне просто страшно думать, насколько мы теперь уже постепенно отстаем даже там от южноамериканских сборных, такие как Уругвай и Мексика. Потому что то, что показали эти две команды в финальном матче, это было просто фантастика. Это просто высочайшее техническое мастерство. Ну хорошо, этим всегда южноамериканские команды славились. Но какая тактика? Это юноши до 17 лет с абсолютно холодной головой в финале. Да, южноамериканские команды, вроде горячие и так далее. Но это было настоящий, грамотный, с рисунком футбол. Не просто там скопище там, технарей, да, как иногда бывает, особенно вот в юношеских командах южноамериканских. Нет, это грамотные действия в защите, в нападении, высочайший уровень профессионализма, отношение к матчу. Понятно, что были, конечно, и юношеские эмоции, были и ошибки, которые присущи, наверное, вот еще молодым, необстрелянным таким игрокам, хотя необстрелянных их никак не назовешь, потому что, ну, все равно эмоции там в 17 лет бьют через край, понятное дело, в финале там уругвайцы, проигрывая 1-0, старались спасти, каждый пытался спасти в одиночку команду, слишком много на себя игры брали, ну, как и обычно южноамериканские форварды. Но все равно при этом игра была очень смотрелась и с точки зрения и зрелищности, и с точки зрения просто, ну, какой-то футбольной мудрости в некоторых местах. Особенно это касается мексиканской команды, которая показала просто потрясающий футбол. Там есть готовые мастера, не побоюсь этого слова, для самых лучших команд. Я думаю, что сейчас агенты лучших клубов из Англии, из Испании, из Италии уже с карандашами, с ручками записывали фамилии, только успевали записывать фамилии тех игроков, которые были на поле. И вы знаете, ну, конечно, нашей команды не было на празднике, на этом, мы были чужими на этом празднике жизни, как в последнее время вообще наши юношеские команды оказываются не удел. Но, честно говоря, я не знаю, что бы они там делали, потому что я думаю, что нашей первой сборной-то было бы играть с этими ребятами не так просто, честное слово. А уж тем, кто до 17 лет, ну, просто я такого уровня мастерства и такого отношения к футболу просто не вижу. Поэтому я и говорю об отставании. Посмотрите, испанская сборная. Испанская сборная практически на всех уровнях юношеских побеждает, да, свои соревнования. Начиная там, от юношеских соревнований и заканчивая Лигой чемпионов. Ну, вот здесь и есть результат. У нас пока юношеский футбол в очень плачевном состоянии. И может быть, больше обратить внимание именно на детский и юношеский футбол, а не делать вторую сборную, создавать для непонятных мне причин. В общем, если вы случайно не посмотрели финальный матч чемпионата мира по футболу среди команд юношей до 17 лет, обязательно найдите возможность в интернете, этот матч есть, и обязательно посмотрите. И сделайте выводы.
Если вы спроецируете это на наш футбол и на то, как играют наши юноши, я думаю, будет о чем подумать. Это был Гия Саралидзе, Вестник Кавказа. Мы встретимся с вами вновь через неделю и опять будем говорить о самом интересном, что есть в мире футбола.